Ни для кого не секрет, что двигатели всех современных автомобилей контролируются электроникой. Однако даже продвинутые автомобилисты не всегда понимают, каким образом осуществляется контроль и предпочитают при любых непонятных для них сбоях в работе, отмахиваясь пренебрежительно говорить «А, электроника». Однако на практике все не так сложно, как кажется на первый взгляд. Итак, отслеживание и контроль всех процессов в двигателе осуществляет электронный блок управления, или ЭБУ. Хоть в народе его и называют мозгами, в реальности вся его работа заключается в вычислениях, и никаких сложных решений он не принимает. Его задачей является обработка входных сигналов с датчиков и определение по полученным данным количества впрыскиваемого бензина и момента поджига топливо-воздушной смеси. Главное, что надо понять, то что датчики сами по себе ничего не включают и не выключают. Все, что они делают, это отправляют информацию в блок управления. Управлением уже он занимается сам. Главной целью такого регулирования является достижение баланса в работе мотора между мощностью, экономичностью и экологичностью. Бензин в двигатель впрыскивают форсунки. Управление моментом и длительностью их работы производится электронно. Для работы двигателя внутреннего сгорания идеальным соотношением массы воздуха к массе бензина является 14,7 к 1. При таком соотношении сгорание топлива считается идеальным. Ни капля бензина и ни грамм воздуха не останутся не сгоревшими. Такая идеальная смесь называется стехиометрической. Надо понимать, что за 4 такта работы двигателя топливо впрыскивается только один раз на цилиндр. Соответственно, для правильного впрыска топлива необходима информация, когда этот впрыск производить и сколько бензина нужно впрыснуть. Количество бензина вычисляется из количества поступившего в двигатель воздуха, а информацию о моменте начала такта впуска ЭБУ получает с датчиков положения коленчатого и распределительного валов. Следующее исполнительное устройство, которым управляет электронный блок, это катушки зажигания. При вращении двигателя поршни двигаются попарно синхронно, то есть верхние мертвые точки достигают одновременно первый и четвертый цилиндры, в это же время второй и третий цилиндры достигают нижней мертвой точки. Однако каждый поршень в любой момент времени находится в своем такте. Например, первый и четвертый цилиндры двигаются вниз, но в первом проходит такт впуска, а в четвертом такт рабочего хода. Таким образом, воспламенение топлива в цилиндрах происходит по очереди. Воспламенение происходит так. За некоторое время до момента поджига смеси блок управления отправляет сигнал на электронный ключ, который, замыкая свои силовые контакты, подает напряжение на первичную обмотку катушки зажигания. В результате через нее начинает идти ток, и катушка заряжается. В момент, в который необходимо воспламенить смесь, блок управления прекращает подачу сигнала. Цепь разрывается, и во вторичной обмотке катушки за счет явления электромагнитной индукции начинает возникать напряжение. Генерируемое напряжение на вторичной катушке составляет 1000 вольт, тогда как на первичную подается всего 12 вольт от аккумулятора. Такое высокое напряжение необходимо для создания искры между электродами свечи. Из этого всего главное запомнить, что ЭБУ управляет моментом создания искры на свече. Теперь про сам момент. Поджиг смеси происходит не когда поршень достигает верхней мертвой точки, а чуть раньше. Идеальным моментом поджига является положение поршня, при котором коленвалу требуется повернуться еще на 10-12 градусов до верхней мертвой точки поршня. Этот угол называется углом опережения зажигания. Теперь поговорим о сигналах с датчиков, отправляющих информацию в ЭБУ. Положение коленчатого вала является важнейшим для системы управления. Без него работа двигателя просто невозможна. Данный датчик располагается возле шкива коленвала. Шкив имеет специальные зубья, подсчетом которых занимается датчик. Датчик коленвала реагирует на поднесенный к нему металл и отправляет импульс в ЭБУ при прохождении зубца перед ним. Для определения верхней и нижней мертвой точки поршней на шкиве есть пропущенные зубья. Один зуб пропущен с одной стороны
и два зуба пропущены с диаметрально противоположной стороны. Если в последовательности импульсов, полученных от датчика, пропущен один импульс, это значит, что поршни первого и четвертого цилиндров находятся в верхней мертвой точке. Если же пропущено два импульса, это значит, что поршни второго и третьего цилиндров находятся в верхней мертвой точке. Для контроля протекания тактов в двигателе датчика положения коленвала недостаточно. Необходима информация о том, в какой конкретно фазе находится каждый поршень. Для этого существует датчик положения распределительного вала, или по-другому датчик фаз. Сам датчик работает по такому же принципу, как датчик коленчатого вала. Он реагирует на появление металла около него. Распределительный вал вращается со скоростью в 2 раза меньшей скорости вращения коленчатого вала. То есть за 4 такта коленчатый вал делает 2 полных оборота, а распределительный вал всего 1. На распределительном валу есть 3 метки, одна с одной стороны и еще 2 с противоположной стороны. Соответственно, реагируя на эти метки, датчик отправляет либо один импульс в блок управления, либо 2. Разберемся, как это все работает. Датчик коленвала помогает отличить верхнее положение поршня от нижнего. Однако в верхнем положении начинается 2 такта – впуск и рабочий ход. Отличить эти такты помогает датчик распредвала или датчик фаз. Рассмотрим на примере. Один пропущенный импульс на датчике коленвала, значит поршень находится вверху. Один импульс с датчика фаз – начало такта сжатия. Далее поршень идет вниз. Датчик коленвала отправляет 2 пропущенных импульса, значит поршень достиг нижней мертвой точки. Такт впуска завершен. Поршень снова идет вверх. Датчик коленвала опять отправляет один пропущенный импульс, значит поршень достиг мертвой точки. Датчик фаз отправляет уже 2 импульса, значит начинается такт рабочего хода. Когда поршень снова оказывается внизу, о завершении такта опять оповестит датчик коленчатого вала. Примерно таким образом электронный блок постоянно отслеживает фазы работы поршней. Достаточно знать такт одного из цилиндров, а остальные такты вычисляются. Для измерения количества воздуха, поступающего в двигатель, наиболее широко применяются 2 типа систем. Измерение массы впускаемого воздуха напрямую – это датчик массового расхода воздуха, и измерение давления и температуры воздуха с последующим вычислением его массы. Система с 2 датчиками – давления и температуры. В системе с использованием ДМРВ сам датчик располагается во впускном тракте, и через него проходит воздух, поступающий в двигатель. Тут все просто. Датчик передает блоку управления информацию о количестве воздуха, прошедшего через него. Сам ДМРВ работает следующим образом. Он состоит из 2 основных элементов – нагревателя и термодатчика. В процессе работы нагреватель поднимает температуру датчика до установленной. Когда двигатель начинает работать, во впускной коллектор начинает поступать поток свежего воздуха, который, попадая на датчик, остужает его. Информацию об изменении температуры датчика фиксирует ЭБУ и, соответственно, повышает ток на нагревателе, чтобы вернуть температуру в рабочий диапазон. Количество воздуха, потребляемого двигателем, пропорционально току, необходимому для нагрева датчика. Таким образом, зная силу тока, ЭБУ рассчитывает массу воздуха. То есть для ЭБУ важно измерить не температуру, она всегда остается плюс-минус одинаковой. Блоку управления важен уровень тока, необходимого для поддержания постоянной температуры. Другая система работает без ДМРВ, и массу воздуха определяет косвенно. То есть измеряется не сама масса воздуха, а параметры, от которых она зависит, после чего масса воздуха вычисляется. Эта система существует как альтернатива ДМРВ и использует 2 датчика. Датчик абсолютного давления, сокращенно DAT, и датчик температуры воздуха, ДТВ. DAT измеряет давление внутри ресивера, а ДТВ измеряет температуру входящего воздуха. После этого блок управления рассчитывает массу воздуха из этих 2 параметров. Кому интересно, формула, по которой происходит вычисление, показана на экране. Подобные системы являются менее точными, однако более дешевыми и универсальными.
Ранее уже говорилось про то, что ЭБУ регулирует продолжительность впрыскивания бензина в зависимости от количества воздуха, чтобы получить идеальную смесь. Так вот, на длительность впрыска влияет не только количество воздуха. Дело в том, что общая продолжительность впрыска состоит из базовой длительности и коррекции длительности впрыска. Базовая длительность рассчитывается по данным о количестве воздуха, и в идеальном случае она соответствует безупречному сгоранию топлива. Но в реальности базовая длительность впрыска умножается на коэффициент коррекции, который вычисляется из данных других датчиков и зависит от условий эксплуатации. Одним из главных параметров условий работы мотора является его температура. От температуры зависит режим работы двигателя. Заводится он на холодную или он ранее был прогрет. Датчик температуры, как правило, располагается на выходном канале системы охлаждения из двигателя. Зачастую он устанавливается непосредственно в термостат. На холодном двигателе трение всех его подвижных деталей увеличивается. Соответственно, для преодоления механического сопротивления двигателю требуется больше топлива. Также, благодаря этому датчику, ЭБУ способен включать вентиляторы охлаждения радиатора при повышении температуры. Температура двигателя, полученная с этого датчика, всегда отображается на панели приборов, и при сильном превышении его рабочего значения водитель получит сигнал. Датчик кислорода или лямбда-зонд устанавливается в выпускном коллекторе, и через него проходят все выхлопные газы из двигателя. Существует мнение, что функцией данного датчика является только снижение вредного влияния автомобиля на экологию. Это крайне неверная теория. Датчик кислорода еще как влияет на смесеобразование. Функция данного датчика – отправлять блоку управления данные о количестве несгоревшего кислорода в выхлопных газах. Это помогает следить за правильной работой всей системы в целом и постоянно поддерживать стихиометрический состав смеси. Разумеется, информация с этого датчика учитывается в расчете коэффициента коррекции длительности впрыска топлива. К примеру, если кислорода в выхлопных газах слишком много, датчик это чует и отправляет данные в ЭБУ. Большое количество несгоревшего кислорода говорит о том, что смесь слишком бедная. Тогда коэффициент коррекции возрастает, форсунки льют больше топлива и состав топливной смеси выравнивается. В этом заключается принцип обратной связи. Не просто смешивать бензин с воздухом в нужной пропорции, но и учитывать результат, какая смесь получилась и что нужно в ней изменить. Применение данного датчика позволило значительно уменьшить вероятность детонации в двигателях, оптимизировать их работу. И да, уменьшить количество вредных выбросов в атмосферу. Датчик положения дроссельной заслонки работает по простейшему принципу. Дроссельная заслонка механически соединена с переменным резистором, и при изменении угла положения дроссельной заслонки меняется значение сопротивления резистора. Таким образом, по сопротивлению датчика, блок управления получает данные о положении дроссельной заслонки. Специфику работы данного датчика рассмотрим для двух систем, которые применяются сегодня повсеместно: для автомобилей с электронной педалью газа и с механической. Функции данного датчика немного отличаются в этих системах. Итак, наиболее классической и старой является система с механической педалью газа. В ней открытие дроссельной заслонки регулируется тросиком, идущим от педали газа к дроссельному узлу. Тут все просто. Педаль тянет трос, заслонка открывается. При отсутствии нажатия на педаль заслонка полностью закрыта. Однако воздух в двигатель на холостых оборотах все-таки поступает. И поступает он в обход дроссельной заслонки через регулятор холостого хода. Блок управления постоянно отслеживает положение дроссельной заслонки для того, чтобы в момент ее полного закрытия подать управляющий импульс на регулятор холостого хода, который в свою очередь должен открыть канал для поступления свежего воздуха в двигатель. Таким образом обеспечивается работа мотора на холостых оборотах. Через дроссельную заслонку, соответственно, в этот момент воздух не проходит. В системе же с электронно управляемым дросселем регулятор холостого хода попросту отсутствует, а поступление воздуха на холостом ходу обеспечивается просто небольшим открытием дроссельной заслонки. В данной системе датчик положения заслонки работает в паре с датчиком положения педали газа. Думаю, это понятно: насколько нажимается педаль, настолько открывается заслонка. Когда педаль не нажата, электронный блок сам регулирует положение дроссельной заслонки для обеспечения холостого хода. В
такой системе датчик положения заслонки является ключевым и используется постоянно. Но это не все функции данного датчика. В обоих перечисленных системах по положению дроссельной заслонки определяется исправность ДМРВ. Дело в том, что в электронном блоке есть информация, какой примерный расход воздуха должен быть при любом положении дроссельной заслонки. Если датчик ДМРВ выходит из строя и ЭБУ видит, что показания расхода воздуха никак не соответствуют ожидаемым, блок переходит в аварийный режим работы, при котором перестает вообще учитывать данные, поступающие из ДМРВ. В этом случае количество воздуха рассчитывается исключительно из теоретического расчета по данным от датчика положения заслонки. Детонацией двигателя называют взрыв внутри камеры сгорания. Правда, не то воспламенение, которое отдает поршням энергию для совершения полезной работы, а взрыв, который происходит заранее на такте сжатия и, наоборот, противодействует движению поршня. Скорость распространения таких взрывов в десятки раз больше нормы, и, очевидно, детонация способна очень быстро полностью вывести двигатель из строя. Возникает она по многим причинам, но сегодня мы не об этом. Датчик детонации состоит из пьезоэлемента, вещества, генерирующего напряжение при физическом воздействии на него. Данный датчик плотно прикреплен к блоку цилиндров двигателя. За счет этого, при возникновении сильных взрывов внутри камеры сгорания, на датчик оказывается резкое вибрационное воздействие. Датчик, в свою очередь, генерирует напряжение, которое улавливает электронный блок управления. Как только ЭБУ узнает о возникновении детонации в двигателе, он уменьшает угол опережения зажигания, другими словами, начинает поджигать смесь позднее до тех пор, пока детонация не пропадет. Датчик скорости предназначен не только для того, чтобы водитель знал, с какой скоростью он движется, как многие думают. Это тоже достаточно важный датчик, отвечающий за определение режима работы двигателя. Учитывая то, насколько нажата педаль газа, на каких оборотах работает двигатель, сколько воздуха потребляет и какая у него в итоге скорость, электронный блок определяет режим работы и нагрузку на двигатель. То есть в расчетах ЭБУ, кроме прочего, учитывается влияние оборотов на изменение скорости. Например, на холостом ходу обороты повышаться будут, а скорость нет. Если же педаль газа не нажата вообще, потребления воздуха двигателем нету, а обороты мотора и скорость не равны нулю, значит машина совершает торможение двигателем. В таком режиме подача топлива в цилиндры прекращается вовсе. Как я уже говорил, датчик скорости – это датчик не только для водителя. Его неисправность может привести к нестабильной работе мотора, плавающим оборотам, большому расходу и другим неисправностям из-за неправильного определения режима работы двигателя электронным блоком. Итак, сегодня я постарался рассказать о самых базовых моментах электронного управления. Надеюсь, было понятно. Пишите в комментариях, какие у вас остались вопросы, все ли было понятно и про какие автомобильные системы еще хотите посмотреть видео. В принципе, тема электронного управления очень широка. Я бы мог в будущем рассказать об этом поподробнее, но я не уверен, что эта тема много кому интересна. Если вы досмотрели до этого момента, вы хороший слушатель, и мне приятно иметь с вами дело. До скорой связи.